Смотрим. Запрос. Вызов мастера по ремонту стиральных машин. Регион. Автоматом. Регион поиска Белгород. Смотрим. Стоим. Эффект сервис. Первая выдача. И уже пробились настройки расширенных примочек. Листаем дальше. Также стоим на первой странице выдачи. Также произошла прогрузка всех вещей. Читать еще все дела. Также стоим первые в блоке второй рекламы. Здесь, конечно, не такой расширенный, но довольно-таки нам доверяют, просто скрыто навполоску. Здесь стоим, выделяясь. Нормально. Полет нормальный. На первой странице. Регион Белгород. Не знаю, стоит ли с этого спрыгивать. Только дошли до какого-то результата и спрыгнуть. Не знаю, решать вам.